Это уже все, не носит погоны и живут по уставе, а головные яны вызнашились с профессией. будучымі следчымі і адвакатамі корэспондэнты навін познаёміліся ў 12 сярэдняй школе города пенска с 5 выпускаў прававых класаў за 7 гадоў іх існаванняў у 12 школе пінска 58 выпускнікоў ужо атрымліваюць юрыдычную адукацыю гэта будучая следчыя прокуроры адвакаты інспектары эксперты а гэта новое папаўненение больш за 60 юнаков і дзяўчат урачыста даюць прысягу і атрымліваюць свае першыя ў жыцці пагоны ад іншых навучэнцаў яны адрозніваются не толькі форму формой, а перш за все активной житевой позицией и тем, что вы значились с будущей профессией задолго до закончения школы. Я захотел стать защитником своей страны, захотел э, защищать своих родных и близких. Я в будущем хочу поступить в Академию МВД. Это как-то меня к этому подготовить, жить по уставу, соблюдать правопорядок. Я тоже вот решил, вот, как Настя, ну, пойти в МВД Академию, потому что мне там, нравится там форма. До Пинск по колькости поступивших во установы адукации Министерства внутренних справ, а это 18 хлопцев и девчат, все лето вышел у областные лидеры. И сегодня полеская столица – приклад поспеховой профориентационной работы с молодью. Мы стремимся, чтобы в каждом районном центре, в каждом городе были соответствующие классы, потому что, как показывает практика, выпускники данных классов или уже учащиеся данных классов, они за данное время не совершили ни одного правонарушения по какому-либо направлению. То есть люди законопослушные, наши молодые люди, это, я думаю, польза не только для милиции, но и для всего общества в целом. Мария Кобец, Петр Бутрым, Александр Дьяченко, областные новины, Пинск.